Не обійшли святкові урочисті привітання з новорічними святами і спортсменів Херсонської з Дюшор. Депутат міської ради Олександр Ткач та тренерський колектив школи поздоровляли своїх учнів з завершеннями досить непростого та проте показового року. Подарунки та заохочувальні презенти отримували кращі учні спортивно-дитячої юнацької школи Олімпійського резерву, чемпіон Європи Олександр Трутнів, призер чемпіонату України серед чоловіків Олег Зубенко, наймолодший майстер спорту Херсонського боксу Юліан Тимботов, майстер спорту Костянтин Чорниш, кандидати у майстер. Спорту Данило Ткач, Ростислав Аксентів, Дмитро Щербина. Щиро привітавши перспективних спортсменів, організатори свята побажали їм перш за все стати хорошими людьми та досягнути усіх бажаних висот. Традиція та ведеться вже багато років. Ріб поздравляють ежегодно. Поздравляю з Новым годом, Поздравляють їх з какими то достижениями, які. значит в этом году произошли все все что происходит значит у нас на нашем спортивном Олимпе скажем так везде где наши ребята принимают участие естественно значит достижения эти все высвечиваются в прессе значит, достижения эти в общем-то отмечаются люди не остаются не незамеченными ребята выполняли свои функции тренировочные соревновательные физические, так что я им благодарен, особенно благодарен президенту нашему областной федерации трудного Александру Александровичу. Что он неоценимую помощь, поддержки ведет школы бокса, тренерам, которые воспитывают, не бросают детей. Что я могу еще добавить? Надеемся, надеемся. Это за последние, в принципе, годы у нас так более-менее, чтобы менялась власть, пришли новые люди к федерации. У нас как-то стало получше. Мы начали иметь помощь, действительно, чтобы удерживать. Як відомо, у хороших тренерів з'являються хороші учні. Цю істину вже вкотре підтвердили Ігор Прудніков та Віктор Колесников. Саме завдяки цьому вдалому тренерському дуету за херсонських боксерів почули і вже встигли побачити на рингах України та далеко за її межами. До привітань звичайно, річ долучилися Віктор Колесников та Ігор Прудніков, а далі їхні вдячні учні. Поздравляю, прежде всего, всіх любителів спорту, любітелій боксані які... позаресно катори. присутствуют на нашей соревнованиях приходят и каким-то образом ну, помогают нашим ребятам, вот, сопереживают с нами эти моменты острые. Вот хочу пожелать всем херсонцам, всем жителям Украины, это благополучие, счастье, ну и здоровья, естественно. Хочу пожелать всем здоровья, благополучия, чтобы в семье был порядок и добробут чтобы все у всех получалось, чтобы удача и везение присутствовало у всех абсолютно. Хочу пожелать нашим воспитанникам больших успехов, чтобы они стремились к еще большим достижениям, еще большим результатам, я думаю, которые все-таки получатся. У нас в этом году очень хорошие результаты. Ну, будем надеяться, что в следующем году голубой лошади будут еще не лучше. Поздравляю всех с наступающими праздниками. Счастья, здоровья и, конечно же, крепкого здоровья. Почаще уделять на время э, спорту, приходить сюда на бокс, заниматься, тренироваться, ну и добиваться успехов. Также хотим поздравить э, кача Александра Алексеевича. Труднева Александра Александровича, на наших любимых тренеров, это Колесников Виктор Николаевич и Прудников Игорь Викторович, за то, что они все вкладывают душу, силу, мы их все очень любим и, конечно, не подведем их в следующем году. Хочу сказать спасибо нашей федерации бокса да. и в следующем году мы хотим добиться большего успеха. Хочу поздравить весь свой зал с Новым годом, своих любимых тренеров и чтобы у них было здоровье, это самое главное и счастье, ну и чтобы наши их воспитанники показывали результаты. Хочу поздравить своих тренеров любимых, свой коллектив, который поддерживает Вы. меня всегда на тренировках.